технологии, проблемного диалога и почему именно она. Вот несколько слов о сравнении. Проблемный диалог – это способ, способ создавать знания учащимся самостоятельно, способ открытия знаний, способ… А, в принципе, мы ничего нового в контексте технологий не даем. мы лишь сохраняем, это каждый из нас, был ребенком, мы каждый из нас сам открываем мир, то есть с помощью родителей, с помощью своих родственников, учителей, но тем не менее он сам был первым открывать. И мы, по сути, как учителя, сохраняем эти этот позволяем им э, это перемножать. И именно это позволило мне вот делать этот осознанный выбор. Традиционно же обучение, к сожалению, это со временем эквипирует. Учитель у нас является транслятором знаний, а учащийся пишет корректно Именно поэтому, так, именно поэтому э, выбор как будет бы вы сделан. Применение этой технологии здесь э, не э, нужно задерживаться, я думаю, результативность по большей степени очевидна, она именно вытекает из современных образовательных стандартов. в целом также не при, единой, а, при единых, например, как личностные результаты технологии позволяют результат. А не предмет, но они, конечно, предметы, как таковые. И, таковы. и Немножечко, немножечко, как вы видите, мы достигли замечательно научное творчество. Вроде бы казалось бы вещи на смысле Творчество не хотя и наука. Обычно эти слова стоят отдельно друг от друга. Но хотелось бы заметить, что как раз э, данная технология, в моей биологическая деятельности она позволяет заниматься тем самым научным творчеством. Что же такое научное творчество? А, научное творчество, это как раз способ открытия нового знания путем столкновения, естественно, с какой-то проблемой. Любой, над, любая наука, любой ученый, современный или в прошлом, всегда работал по следующему принципу. Когда мы с вами придем в эту жизнь, мы отталкиваемся на какую-то проблему. И каждый из нас делает выбор, ну, что с этой проблемой делать. Либо мы на ней остановимся, либо будем ее решать. Собственно, поэтому принцип работы вся современная наука работала на за полгода. И этот принцип сохраняется здесь. Но в чем принцип творческой науки? То, в том, что а, именно технология проблемного отдела позволяет поставить и обнаружить какую-то проблему учителям, направить учащегося в нужное русло, помочь ему найти решение, то есть выступить неким координатором, который помогает сохранять творческий настрой и помогает найти решения для ученика. Ну и, конечно же, как итог предоставления не только решения этой проблемы, но и в случае, если мы говорим о синтезе технологий, например, примеру, это технологии проектной деятельности, то и предоставление а какого-то продукта, в данном случае я технология а, на уроках, я стараюсь включать элементы рефлексии, безусловно, они необходимы как элемент современного педагогического подхода. Что же такое <связывая> диалог? И какую роль играет технология? На уроках я стараюсь а, применять диалог для следующих целей. Во-первых, это постановка как таковой проблемы и поиск решения. В данном случае диалог а, приобретает следующие формы. Это побуждающие и подводящие. Несколько слов о том, чем они отличаются. Побуждающий диалог э, сталкивает учащегося на этапе, на этапе проблемы с неким противоречием, когда соглашает эту проблему, а сделает ее явной, а на этапе решения он позволяет в процессе диалога сталкивать уже мнение учащихся, то есть гипотезы такого решения. И благодаря э, конструктивной, э, конструктивной, коммуникации э, на моих уроках ученики могут э, находить наиболее подходящие верные решения. То есть они способны да, э, самостоятельно предложить какие-то варианты. Мы ну, да, благодаря их э, познавательным наукам делаем сознание. Подводящий же диалог э, позволяет э, учителю выступать как Неким выступления в роли проводника. То есть я стараюсь много а, делать таким образом, чтобы ученик подходил к вопросу, к проблеме. То есть он постепенно наталкивался на нее и, опять же, на этапе решения э -э решал эту проблему, скажем так, проведение экологического цели, предложенного. Ну, к сожалению, наш формат не позволяет углубиться в этот вопрос. И я лишь предлагаю познакомиться с общим количеством подобных приемов, их огромное множество, и здесь представлены лишь несколько, лишь несколько избранных. Ну, к примеру, дабы а, привести более-менее какой-то меняемый пример, а, если мы говорим о побуждающей диалоге, можно очень хорошо работать приемно в уроках истории общества знания, столкновения а, двух точек зрения, к примеру, если мы говорим об истории, если это а, какие-то авторитетные мнения, то мы можем, в принципе, мнения столкнуть. И учащиеся э, приобретают например, этот вопрос, а почему так? Почему одни ученые читали таким образом, другие другим образом, В чем же суть. Можно еще один интересный подход и прием на уроках а, о которые я знал, в данном случае, это столкновение житейских представлений, то есть некое то такой а, определенной составляющей и научного подхода, потому что особенно это ярко выражено, к примеру, у детей среднего звена, когда они наталкиваются на новые, новые знания, вот у них возникает вопрос. Почему же так? Я все же считал одним образом, который, бы совершенно не круто. Ну, и как э, я уже отмечал ранее, приемы, используемые на мой кругах, они разнообразны. То есть здесь стороны еще Ну, и в завершение своего выступления я хотел отметить, что данная технология очень хорошо я бы сказал, замечательно называется, то есть работает в синтезе с другими современными педагогическими технологиями. И на сегодняшнем уроке я постараюсь это прогнозировать, ну, уже в практической Логично предположить, что технология соответствует технологии дебаты, которая позволяет раскрывать коммуникативные и познавательные навыки. Технология ИКТ, которая, опять же, необходима ну, вообще, в принципе, в современном образовании, а игровые технологии, ну, они более характерны, конечно, для среднего звена, но все-таки старший звена замечательно играет, когда мы а, предлагаем какие-то роли, например, да, а, ну, творчество знаний. Исследовательские и проектные технологии, и технология проблемного обучения, безусловно, соседствуют, ну и другие современные педагогические технологии. Завершая свое выступление, я хотел бы отметить следующее. А, данная технология позволяет мне, как учителю, ну, во-первых, состояться. То есть я обладаю необходимым набором инструментов, инструментов современных, инструментов качественных, которые а, позволяют проводить очень весь лицепрозовательные процессы, проводить его до ну, действительно хороших, а порой выдающихся результатов. А, и данная технология в первую очередь, конечно же, позволяет ребенку сохранять, как я уже говорил, то некое творческое начало научного познавательного научно, -позна, научно листу, которое ну, надеюсь, сохранит всю свою жизнь. То есть, как мы понимаем, вот эти личностные результаты, они как раз направлены на любовь к знаниям, на интерес и возможности. Спасибо вам за внимание. Я готов ответить на ваши вопросы. Позвольте, Павел, вот по подойти. насколько вообще я не стою, но всегда обычно это не единственный предмет истории, где существует для ребенка понятие временное и личностное, да? Еще. Да, да, территориальное, потому что это и... вот как вы к этому вообще детей э, подводите, чтобы они, у них возникало э, понимание одновременно вот этого всего, где, когда, почему. Очень хороший вопрос. Вот как раз в данном случае технология она замечательно работает в том плане, что, к примеру, задается такая проблема. Представьте себе, если мы немножко отнимемся от прошлое. В начале 20 века братья Райт впервые смогли запустить ну, фактически сказать, бумажный самолет. Он пролетел, если я не ошибаюсь, 17 метров. В воздухе он находился 37 секунд. Через 45 лет Человечество уже знало, что такое ракета. Через 50, ну, скажем так, в сложно, через 50 лет мы смогли покорять космос. Каким образом, каким образом, таким образом, мы смогли за столь непродолжительный период времени освоить космическое пространство, совершить такой невероятный скачок вперед. И а, здесь а, вот как раз это проблема, проблема поиска этого конвергентного, а, даже, я бы сказал, дивергентного вопроса в том контексте, что а, единственного верного ответа вообще не существует. Ну, то есть здесь надо рассматривать проблему комплекса, позволять задавать ряд других, не менее важных вопросов. Ну, Например, если мы говорим на уроке о научном познании в целом, да, а, тема, допустим, наука начале 50-х годов, вот здесь очень удобно сталкивать, а, во-первых, различные явления во времени, да, то есть некую динамику прослеживать, а личностный какой-то момент, да, то есть а культурные особенности того или иного периода времени. Безусловно, тоже и работает по поводу территориальных особенностей. То есть здесь, здесь все зависит от конкретной темы, но в принципе история просто великолепно ложится на эту технологию, ну, как и целом на общество знания. То есть.

Робби, да? Я постараюсь продемонстрировать таким образом, там даже 40 минут процесс аргументации будет построен от трех групп, причем mm -hmm. каждая группа будет обладать своим источником. Я надеюсь. Хотелось бы верить. По крайней мере, я постараюсь диалог предполагает две стороны, да, когда ведется диалог вы имеете в виду один учитель, один ученик или это другие методы диалог. А, диалог, ну, в данном случае, это явление, включая две точки зрения. Эти точки зрения могут быть а, со стороны учителя, ученика, обучающегося, могут прилагаться предлагаться учителям находиться конкретно а, в, городе, скажем так, среди учащихся, Буду рождаться учащимся. Причем, что самое интересное, в данном случае не всегда даже ограничено количество имплант. То есть зрения может быть огромное количество, и все зависит от умения познавательных навыков, и просто уметь отстаивать свою позицию, понимая позицию своего наказанного. Если вы строите диалог, то этот диалог происходит на каждом блоке, или вы сначала готовите почву для того, чтобы такой диалог состоялся. Не, может быть, вы, скажем, планируете, сколько сторон у вас будет в этом делу? Или вот всегда это спонтанно? А, нет, конечно, не спонтанно. То есть я скажу так, на каких-то этапах урока, это, ну, допустим, если мы говорим о поиске решения, побуждающем диалоге, там, безусловно, учитель не может так все вот твое мнение, оно Неверно. Купиться есть два. Почему там рот разбиралось? Конечно, нет. Здесь порой, особенно если ученики заинтересованы, всем интересно, они могут просто у каждого свое мнение, они рвутся в бой, ему ну, хочется это высказать. Как раз здесь моя задача, да, уметь это все направить в нужное русло, и главное, вот, пожалуй, сложно, учитывая все-таки ограниченные сроки, да, мы понимаем, академический час, не останавливать, ну, то есть не прекращать этот вот поиск истины. То есть уметь направить, но ни в коем случае не активно не критиковать. То есть искать истину совместно, искать, почему это верно, а не нет, не верно. То есть эти подходы точно. Я хочу вы планируете диалог на каком-то этапе, на или каком-то да, тему, да, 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 конечно, Планюру, конечно. Он да. не на определенных этапах он спонтанен, на определенных этапах он, он На этапе установки проблем, конечно, он планируется. То есть это изначально э, связано с проработкой урока, то есть задача учителя создать необходимые условия для того, чтобы эта проблема была выявлена. Скажите, пожалуйста, да. что у него Дальше шестиклассники уже научились ходить по дну на выходе в сад? Или только вы учили, пока стоите? Ну, вот... Это не нашли ни одного жителя, Я уже довольно долго, но шестиклассники уже выпускники в данном случае, они уже прошли этот этап. А, просто я хотел дать вам отметку, потому что я работаю в пятом м классе. Вот мои детки, которые сегодня со мной, они, они ну, пожалуй, можно могут хвалиться, действительно. Особенно учитывая, что я работаю с ним не так часто, я занимаюсь с ними как раз в контексте изучения права. Представьте себе пятый класс и принять право 34 часа. И эта задача мне изначально показалась ну, проблематичной, то есть такая даже, сложная дисциплина, содержащая огромное количество mm -hmm. такой фактической информации. И как это сделать? Мы сейчас вот этот как бы, барьер знакомства преодолен, безусловно, теперь мне кажется, что, пожалуй, лучше вот предметов в пятом классе не приду, потому что там действительно нужно сталкивать количество мнений, искать проблемы. Кстати, сегодня тема, она очень завязана с, скажем так, тоже на связи с правовой дисциплиной. непосредственная да. роль активного образования, но общество знаний, связано с дисциплиной Стараюсь, стараюсь. стараюсь. Угу. И, к сожалению, да, есть вопросы, Спасибо вам. Да. Учитывая, ну, да, что нет, как раз чуть-чуть да. на, на одну минуту раньше да. Сейчас, Спасибо вам за вопросы. Спасибо. Да.

Ади, вот Роман Хауч, не видели так

Иначе это получается ненадолго. Но на самом деле, мало я хочу сказать. Самое главное, насколько я документируете Это Вообще сказать, это еще возможно, может быть, это важно. Потому что, на самом деле, учитель как это как включишь, на вот ну, почему, во-первых, я я я мы не знаем, что это не проект. Вот как он соотносится с проектом, с и временем. А еще источник у нас обязательно, Потому что <глаж> сложно <морщиком. глаж> понимать. Здесь еще у нас есть уже этот момент, он же первый акцент на научном творчестве. Мы но, говорим о том, что история, это предмет вредно, когда есть, ну, тоже есть вопросы, по поводу любого творчества.

Я ее обман обман. Ее не а да, это, это не меня было на собеседовании. а со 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 я... мне, мне, с... мне кажется, мы фотографируемся. Ты не нас Нет, мы это... Нет, я...

और <laughs> ये